Итак, весь товар здесь. У меня есть циклон серии F, гидра, истребитель и суперструя. Ваш выбор. А что бы вы посоветовали? А что вам нужно? Мощность, братан, мощность. Как душ Шарко. Ты еще джакузи вспомни. А чего? А вот это вот что? Команда 450. Не продается. Может, лучше этот? Но нам нужен команда. Поверьте мне, не стоит. Их только для цирков берут. Для слонов. Плачу все, что есть. А как же Джерри? Ему с таким не справиться. Неженка. О, да.